young niggas killing me. Дамы и господа, я, короче, добрался до карьера. У нас тут, блин, в карьере с каждым днем все интереснее становится. Раньше просто мерили давление. Как бы приезжаешь, руку даешь, они тебе электрическим прибором померили, или так в лоб, короче, представляют, пик-пик-пик, раз, там температуру показывают. Вот, ну и запускают тебя, короче, если у тебя температуры нету. Но если у тебя есть температура, то они тебя, я так понимаю, забирают, наверное. Ну или все, может даже не забирают, но допускать до погрузки, наверное, не допускают. Вот. А сейчас все намного становится интереснее. Заставляют маску одевать, перчатки одевать, и вот такой талон дает, что допущен для проведения погрузочных работ. Не, ну а что, с одной стороны и правильно, потому что меньше зараза будет распространяться, если она, конечно, есть. Ну и в карьере кайф, пыль меньше будешь дышать. Ты же на улицу уходишь, отдаешь как бы бумажечку, талон на погрузку, тем более пыль, грязь, а это в маске, дышишь через маску, нос, твои форсунки, улики, это улики твои свободные, чистые. Я вас приветствую, здрасте, люди добрые. Я вот что думаю-то, с одной стороны вроде бы и верится, с другой стороны все равно сомнения какие-то есть. Вот мне просто интересно, ну вот кто-то общался с теми, кто заболел или выздоровел? Или есть у кого-то родственники? Есть ли у кого-то родственники, либо там друзья, знакомые, да, кто этой дрянью заразился, кто переболел? Я сначала как бы вроде в это во все веришь, а потом раз, как бы и там новости почитаешь, тут почитаешь, там видосики посмотришь, бах, сомнения какие-то начинаются. То опять начинаешь верить, то опять какие-то сомнения. Блять, честно, вообще ничего не понимаю. Ну, одно скажу. Лучше, ребят, и проще. Соблюдайте то, что просят. Сидите дома, оставайтесь. Как знаете, как говорится, береженого Бог бережет. Соблюдайте. Я думаю, будет все хорошо. Сидите дома, одевайте маски, мойте руки. И попку тоже. Пошла щебеночка. Кузовок. Короче, ребятки, берегите себя и близких. Соблюдайте личную гигиену. Мойте руки. Одевайте маски. От этого хуже никому не станет, и вам тоже. Будьте дышать чистым воздухом. И, возможно, может быть, и не заразитесь, если это есть. Не знаю. Болячка это. Самое главное, ребят, обезопаситься от этого. И не зря же говорится, береженого Бог бережет. Поэтому давайте, ребятки, не болейте. Все будет хорошо. По возможности сидите дома, поменьше гуляйте, в больших, тем более, компаниях. И все будет хорошо. Я думаю, перетерпим, выживем. Единственное, мне жалко, очень жалко, это малый бизнес, он сейчас потухнет. Сейчас малый бизнес очень сильно помирает. Очень много людей без зарплаты сидят. То, что Владимир Владимирович сказал, сидеть дома с сохранением зарплаты, ну, вы же сами понимаете, какая сохраненная зарплата, блядь. Все работают как и где. Я просто даже не представляю, мне жалко людей, тех, кто работает, участников. Мне жалко людей, у кого какой-то бизнес, который за аренду платят люди. Я даже боюсь представить, ну, честно, жалко людей. Ипотеку, дать всем отсрочку, дать каникулы, ипотеки. Я позвонил в ВТБ банк, у меня же ипотека. Не знаете, что мне сказали? ВТБ банки сказали, что, блядь, да, конечно, можно сделать, но эта услуга будет стоить 5000. Я говорю, а если у меня, допустим, блядь, платеж 4500, а услуга у вас будет 5000 стоить? Вот это, говорю, отсрочка, говорю, больше, блядь, чем, допустим, платеж. Я говорю, что за бред? Просто отсрочку, но сказали, мало ли что, говорит, сказали вам.
эта услуга платная. Такие дела, блядь. Так и живем. Где мы живем? Мы живем в России. Газелька, короче, с кондеем на крыше едет. Как бороться с жарой? Да легко и просто. Кондей установился на чердак. И все, и фестиваль. Короче, ребят, по поводу больницы, все там много кто пишет, спрашивает, что там с больницей, что с больницей, ребят. Больница уже достраивается, там уже начали асфальт класть. Наша миссия окончена. Мы туда завезли, сколько от нас требовалось, щебенки, песка, смеси. Короче, мы много всего туда завезли. Поэтому, как бы, вроде все. Наша миссия окончена. Я сделал туда еще крайние 2 рейсика. Я оттуда ролик не снимал. Вчера там ездил, рейсик сделал. И я, короче, ребят, не снимал, так как попросили не снимать с объекта, не полить там что-то. И, короче, ну, выхватил чуть я люлей. То, что я вот был на больнице, снимал ролики. За это я, как бы, получил чуть подзатыльника от руководства. Ну, как бы, меня руководство не ругает, они, как бы, мне разрешают снимать, но позвонили руководству, попросили, чтобы я больше не снимал. Вот. Ну, соответственно, шеф мне попросил, Толяныч. Говорит, все, говорит, Харе, говорит, пилить там видосы. Ну, я говорю, Харе так Харе, как бы, и поэтому больше не снимал. Вот, не знаю, чего, почему, ну, кто-то, что-то кого-то не устраивает, кто-то, наверное, может быть, полю что-то, то, что не нужно показывать. Наверное, как-то так. Но это мои догадки. Сейчас, ребятки, я двигаюсь в Москву. Москва, здравствуй. Сейчас мы посмотрим, кстати, как проходит самоизоляция в Москве. Вроде как по телеку, по новостям везде говорят, что самоизоляция идет полным ходом. Кто тут? Бобик сдох. Нагрузил полную. О, еще один, бля, вы что туда? Нагрузил полную металлолома. Короче, посмотрим, как Москва самоизолируется. Ну, что я скажу? Время 2 часа дня, 2:30. Обычно поток побольше здесь, битком так. Но все равно я бы не сказал, что мало машин на дороге. Как движуха была, она, в принципе, так и есть. Никаких, наверное, изменений. Я уже отсюда, ребят, даже вижу, вот с той стороны, получается, МКАД внутряночка идет плотничком. Там просто пробка, вон они, фуры еле ползут. Это о чем говорит? Это говорит о том, что, ну так, да, они, короче, не особо двигаются. Стоят фуры. Вот, видите, да? Ну, тут еще более-менее как-то, да или не более-менее. Короче, непонятно, с той стороны 50 на 50. 50 едет, 50 не едет. Я бы не сказал, что МКАД пустой. Оживленная дорога. Прям чешут все, кто куда хочет. Поэтому самоизоляция здесь. Опачки, девочка приехала. На эвакуатор уже грузит. Вот из-за девочки тут и пробочка. Девочка, короче, создала проблем. Бля, и МКАД здесь, да, вообще забитый. Короче, внутрянка стоит. Видите, да? Просто полный МКАД. И что вы хотите сказать? Самоизоляцию соблюдает? И кто-то еще там пишет, то, что я там дома был, я выезжал куда-то, я не помню, на УАЗике там один прокатиться в лес. Надо дома сидеть. Вот, видите, ребят, как сидят дома. Посмотрите, как дома сидят. Ростов-Дон. Ходим на Каширу, Ростов-Дон. Ну, так, МКАД как бы движется. Ну, вот если бы там, наверное, не авария, я думаю, пробки не было бы. С облегчением, парни. А вот я и добрался. Блин, сегодня погода прекрасная, солнышко светит. Хорошо так. Не особо тепло, как бы, плюс 9. Но все равно же ништяк. Погода хорошая, как бы.
порадует. Так, как проще быть? Куда проще высыпать? Тут парни насыпали кучки, парни уже ушуршали. Я подзадержался, наверное, то есть, наверное, где погрузчик, туда, наверное, и сыпану-ка. Ой, скамеечки вообще новенькие. Эта скамеечка хорошая, 2 моста. Вообще песня. Скамеечки, песок возят, видно, песок выгружал. А мы щебеночку таскаем. КамАЗ, смотрю, недалеко таскает. Загрузили его. Проехал 20 метров. Разгрузился. Вот у парней тоже работа, не позавидуешь. Прыг-скок по месту. И, короче, пока разгрузился, КамАЗ 3 рейса уже лупанул. Тоже коллеги, блин, пашут изо дня в день на одном месте. Прыг-скок. Ребятки работают, трудятся. Так вот, ребят, Москва стоит. Даже скорая проехать не может. Забиты развязки. Говорят, дома сидят. Говорят, никто нигде не ездит. Забито все дороги забиты. Мне друг даже не смог в Москву на работу приехать. Запугали бедолагу, говорят, что ты что там, в Москве пропускной режим, не заедешь, не выйдешь. Что-то там все поперекрыли. Не особо заметно. Потеплело, захорошело. Смотрю, поля начали обрабатывать. Когда-то я был к этому тоже причастен, когда в поселке жил. Что-то без меня ни одно поле не обходилось. У меня батя механизатором работал, комбайнером. Я с батей что-то и на ДТ, ну у него не ДТ, у него Волгарь был. Я с ним и на Волгаре как бы его не барановал, и у него Кировец был. К-701, по-моему. Ну или 700, я уже точно не помню. На Кировце с ним, там получается каждому механизатора по несколько техники было. Вот у него Белорус был, Волгарь был, Кировец был и комбайн Дон. Ну, допустим, в уборку он на комбайне, после уборки, когда поля пашут, он на Кировце там, допустим, пашет, барновал он там на Детухе, но сеяли они там, если там семечку кукурузу на белорусах. Вот. Ну и, соответственно, когда все посеют, там на Беларуси с ним катался кукурузу, там подсолнух, подсилос, как бы заготавливали для скота. Ну, короче, я везде с ним, с техники, я с малых вообще, блин, я не знаю, под стол, наверное, пешком еще бегал, я уже с техникой, короче, давно. И уж батя, я не помню, лет, наверное, 15, наверное, ну, лет, что-то, да, 14-15 было. Я уже, блин, на комбайне молотил пшеничку, ток дай, и подбирал, и напрямую косили, как бы, и батя уже меня всему как бы научил, я уже обучен был, научен всему. Мне прям к технике тянуло, я не знаю, с детства. Да у меня просто, не знаю, у меня друзья все, как бы, у нас раньше так было, я не знаю, у кого там, может быть, так, ребят, было, допустим, ты в школе учишься, каникулы, на каникулы, как бы, там, 9, 10, 11 класс, парней отправляли штурвальными комбайнерами помогать, соответственно, там, ну, как бы, платили, и кто-то там, я не помню, с какого, с 5, по-моему, по 9 класс брали на ток, на лопату, КамАЗы, зерно грузить на погрузчиках,
короче, на лопату, лопатой махать, зерно грузить, ну, тоже как бы платили. Вот, я и на таку работал, короче, и успевал из бати покататься, погонять, и везде успевал. Но больше, конечно же, мне нравилось, я просто кайфовал от комбайна. Кто понимает, да, что такое комбайн, Дон 1500, у него красный был, блин, это вообще кайф, я просто обалдел от него. Вот так вот, ребят, как-то мне и затянуло в эту технику, можно сказать, само детство. Что, кореш? Какой, блин, нифига тут его разрыли, охренеть, он глубокий. Ну, УАЗики сюда приехать надо, по этим горам, скалам погонять. Знаете, что мне интересно, хотелось бы почитать, мужики, вот свои какие истории, да, напишите в комментариях, там, после просмотра ролика можете написать какие-то истории, с чего вы как бы начинали, вот кто на грузовых работает, да, машинах, и просто вот, поделитесь, расскажите свои истории, с чего вы начинали трудиться, работать на самосвалах, либо же фурах, как вы к этому пришли, да, и как вы вообще попали. Может быть, даже будет интересно молодежи почитать, с чего, допустим, вы начинали и как вы вообще попали, допустим, за руль грузовой машины без опыта, или как-то там, как вы вообще устроились. Снежок срывается в апреле. Это вообще законно? Какой снег? Травка уже зеленеет. Ты чё, серьезно, что ли? Какие еще прям хорошие капельки со снегом. Ну это точно незаконно. Что-то как-то по беспределу погода чешет. А, так тут какая-то залетная тучка. Она просто, наверное, ошиблась адресом. Короче, еду, ребят, развернулся сейчас. Увидел скамеечку знакомую. Ну, для меня она может быть знакомая, для вас она может быть и незнакомая. Качуха. Кто знает этого парня на этой сумасшедшей тачке? Пойдем поздороваемся. Ребят, посмотрите на этот чудо-аппарат. Бля, ну красавчик. Короче, парни, кто не знает, это парень Качуха. У него канал свой есть. Хороший парень, короче, контент пилит в эту его, типа, канал. Можете зайти посмотреть, как он, я не знаю, на этом чудо. Делаем из нее новую скоро. Полный прицеп, елки-палки, запчастей. Так что... Говорит, еду, говорит, чихает, пердит, кашляет, но едет. Ехал, короче, в карьер, это как раз вот здесь у нас карьер. Я еду, увидел Сканию, развернулся, опять подъехал, смотрю, стоит. Забрел в наши края. Да, песик? Это твой, наверное, с тобой ездит, нет? Да не бди. Ну, красавчик, красавчик, чё. Рад видеть тебя в наших краях. Можешь привет всем передать. Всем передаю привет. Вот, всем подписчикам Толи. Я сам там спрашиваю, чё, как, пацаны, подскажи. Отвалилось, как ее прикрутить, да? Да. Я говорю, у тебя там что-то капает. Он говорит, если капает, значит она там есть. Бля, а какого года эта машина? 92-го. А сколько пробег на ней? Там уже, наверное, круг третий, наверное, пошел, я не знаю. Короче, много, да? У меня не работает спидометр, ничего не крутится, я не знаю. Не знаешь? Серьезно? Нет. Вот так вот люди работают. Все, давай, рад был знакомству. Давай, Ребят, прикольный парень. Кто хочет зайти, посмотреть, Качуха. Все, давай, я полетел. Юрец тоже тормознул. Поболтали, постояли. У нас времени нет. Блин, надо еще успеть загрузиться. Пацаны уже все груженные. Надо еще рейсик бабахнуть. А то время 5-6 час. Если я не успею разгрузиться до 7, то мне шеф повесит за одно место. Шесть? Ну сейчас очков 7, я думаю, зашипит где-то.
Да, блядь, при 9 только начало шипеть. Да, недавно одели, да? Кого, вот это? Не, оно уже много прошло. Можно менять. Она уже, наверное, почти соточку пробежала. Да не, она еще походит. Короче, ребят, колечко проткнул на разгрузке. Средняя. Колечко. Средняя. Ленивец это, ленивец. Бля, главное не шипит. Смотрю, подспустила. На одно очко подсбросила. Я подкачал. Приехал, померил. Опять. Нет очка, блядь. Вчера подкачивал, сегодня подкачивал. Оказывается, проколол его. Большую? Ну, А дырочку вот эту, маленькую вот это, да? дырочка маленькая, да, ямка там. Прям кратко. А это колесо клееное уже, да? Да. Вот стоит. А больше нет? Тоже намазываю? Тем более салатка будет, накачаем, и я думаю, ничего не будет, да? Ну, сезон походит, что еще. Ну и все, и ее уже потом выбрасывать. Она уже больше половины своего отходила. А протектор? Ну, протектор хороший еще. Надо посмотреть, она там что-то 90 тысяч, по-моему, прошла уже. Вот дурачок, блин. А, нет. Да. Сейчас. Заебись, снимаете? Да? О, Что там, 500 рублей хватит. сколько? 500. 500 рублей. Тут чисто по земельке. Побрать. По черножопу. Это подъемного нахуй. Не, он нормально, он уже все, я русский. Салтан? Салтан уже как русский, да. Да навряд ли, блядь, перевод выйдет. Султан, ты нет проста, Султан? А? Мужик застрял, надо помочь. А где он застрял? Здесь где-то? Второй свет за заправкой поехал. А там же перекрыто. Ну вот, как-то так он и есть. Пойдешь с ним? Не, да там темно. Султан, привет. Султан, 500 рублей ложу. Коронавирусный. Коронавирусные? Три дня лежаться, да, их не иди сразу. Холодильник, в морозилку нахуй. Чтоб замерзли. Ну да, бациллы, блядь. Так, что написать? R15, черножопые, 500 рублей. Снять установка. Монтаж, демонтаж. Готово. Снять установка. Ну и все. Еще поживет, побегает.